меҳролуд ба шумо аз Тоҷикистон, аз ватани азизи шумо. Шумо медонед ки дар Тоҷикистон айни замон хеле шинохта ҳастед ва машҳур ҳастед. Шерхонии шумо ба ёди ватан дили ҳазорон тоҷикистониро тасхир намуд. шуморо дар ватан ва берун аз Тоҷикистон ҳам хеле дӯст медоранд. суханҳои шумо ба дили шахсоне ки дур аз ватан ҳастанд марҳам буд. ва худи шумо ҳам Муҳаббат Абдуқодир ва шумо қариб 29 сол боз дар Стокгольм, Шветсия зиндагонӣ мекунед. Дуруст аст? Дуруст аст. Зиндагиятон дар он ҷо чӣ гуна мегузарад? Чаро аз ватан кӯчидед? Чӣ сабаб шуд ки маз Стокгольмро шумо барои зиндагӣ кардан интихоб намудед? Фаҳмидам. Якумаш ҳаматон ба ки дар ёд дорад мана, ки касе ки салом мегӯяд, мефиристонад ба ман. Раҳмати калон мегӯям. Бисёр дӯст дорам ватанна. ҳамин ватана дар забонам меояд, мехоҳам бигӯям. Ман инҷа омадам сари 1995 сол. Духтари майдаким аминҷа буд. Баъд нав буда духтар чаёфта буд, духтари дуюма. Баъд мана файрод кард домод, шавҳари духтарам. Ман ба гостевое приглашение рой кардааст. 8 январ 95 сол ман аз хона баромадам аз Душанбе. Баъд омадам инҷа. Ман нагурехтам, ман напаридам, рафтам аз ватан. Ин асоси некоторые люди мне в Одноклассниках писали: вы такие стихи пишете, а сами убежали с родины. Это неправда. Если правду сказать, я бы сейчас уехала бы. Если бы были крылья, улетела бы. Но меня сын не пускает. Я бы хотела бы, конечно, чтобы меня похоронили рядом с мамой, с моей. Я приехала сюда, чтобы помочь дочке. И она здесь родила вторую дочку, моя младшая дочка. А я, пока она жила на севере, она должна была поменять квартиру, переехать в Стокгольм. И она мне сказала по телефону: мама, пока сдайся в полицию, иди в полицию. И я пошла в полицию, сдалась. Ничего не знала по-шведски еще, не умела разговаривать. Меня Рой Кардан, Migration Werket принял, и все документы забрали, паспорт, трудовую, пенсионный, я все сдала им. И меня отправили в Göteborg, в лагерь для беженцев, Invandrarverket называется. Вот. И там, пока моя дочка готовила переезд, обмен квартиры, и это очень трудно здесь, потому что коммуну надо менять, всю документацию, все, на пособие, на детей, на все. И я была в лагере. Это я была год и 5 месяцев, почти 1,5 года. Вот было первое место у меня было в Göteborg. Это лагерь назывался место Сагосен. И вот там в один день, через неделю где-то, как я приехала туда, я сама поехала поездом, они мне билет купили, все, и меня отправили. И когда я туда приехала, через неделю где-то приехало 6 или 7 автобусов с афганцами. И вот тут уже я воспряла духом, потому что язык один и тот же, и они меня очень уважали. Афганцы, да. Они локал снимали, помещение. И мы там каждый вечер собирались, сидели, их дети веселились, играли, а мы музыку слушали, и женщины разговаривали, мужчины. И когда я была там в лагере, вот афганцы приехали, и там был один, наверное, можно сейчас уже говорить, его звать Нурпайс, еще другой Пайс был там, потом была Видо, вот они со мной дружили, Холаджон, потом я подружилась с сомалиями, женщиной в Сомалии.
несколько женщин, 3 или 4 были беременные. Одна из Туркменистана, одна армянка из Москвы она приехала, или из Санкт-Петербурга. У нее муж был афганец. И у туркменки тоже муж был афганец. И вот я с ними ездила в роддом. И потом вот все врачи стали меня упрашивать, прям буквально упрашивали: Мухаббат, не уезжайте отсюда, мы вам поможем получить вид на жительство и получить квартиру вашу собственную будет. Я сказала: нет, я не могу, я же сюда приехала, чтобы дочке помогать, а не на работу специально устраиваться. Мой паспорт был СССР написан, вот, и красный был. И они сказали, что так и так, говорит, вы, когда я уже 3 года прожила, чтобы получить гражданство, оказывается, нужно 5 лет, тогда надо было прожить. Вот. А я 3 года только прожила. Потом они как увидели мой паспорт и сказали: вы человек без гражданства, поэтому мы вас не можем никуда отправить, ни в Россию, потому что уже СССР нет, ни в Таджикистан. И тогда, значит, вы как статус называется, человек без гражданства, вы получаете, в общем, мне вот так вот. Да, но я всегда, я никогда не забывала о родине и всегда мечтаю, если бы была возможность, были бы крылья, я так говорю детям, я бы улетела бы. Улетела бы, ни одной минуты бы не жила бы. Вот. Потом, внуки мои, внучки выросли. Одна работает в коммуне здесь, модератор на партии, секретаря. А другой внук у меня учился здесь в аспирантуре. Вот Алишер Мамаджанов. Он мой племянник, но он меня бабушкой тоже называет. Незнание языка в чужой стране — это очень трудно дается людям. А я не знаю, я не хочу себя хвалить, я, наверное, сильная. Я всегда стараюсь, меня жизнь научила многому. Я стараюсь себя взять в руки и говорю: значит, Тагадири Мана Михаил Будас. Ти ман инча умадам. Значит, я должна язык выучить. Я здесь выучила еще турецкий, в Сомалии могу общаться тоже, африканский язык. Я таджикский хорошо знаю, турецкий, татарский, русский. Чанд забон медонид? 13. Бо 13 забон озодона сухбат мекнед. И, в общем, я начала, вот у меня, видимо, ностальгия, такая сильная ностальгия была, когда афганцы вот разговаривали на своем языке. Базабони тоджики. Забони шмуам буд. Забони шмуам буд. 80% бафикри ман тоджик ҳастам. забони тоҷик забони дари мегӯянд инҷа. Бале. Муҳаббат Абдуқодирова, шумо дар шеъратон аз ҷумла чунин мегӯед: одна из бабушек таджичка, другая бабушка татарка и была, один мой дед башкир, отец отца узбек. А кто же я? Вот в чем вопрос. Вохян саволи хеле ҷолиб аст. Боз мегӯед ки аз хурдсолӣ боду ҳавои кулобро нафас кашидед. Тифлии шумо дар фархор гузаштааст ва ҳангоми донишҷӯӣ дар саҳро пахта ҳамчин дастед, ки хеле ба шумо маъқул будааст ин кор. Воқеан саргузашти хеле ҷолиб аст. лутфан дар бораи ин хотираҳои нек ва умуман зиндагиятон дар Тоҷикистон пеш аз Стокгольм рафтанатон мухтасар барои мо нақл мекардед. Боби ман, мой папа, он писался узбек. Его мама была из Заравшана. Как мой дедушка женился на ней? Когда начали строить Ферганский канал в Узбекистане, и они мудир стали, переселенцы. Мой дедушка жил в Фергане, он ферганский узбек. А вот мама, папина мама, Заравшанская, да, Заравшана. Вот. И она была светлая, вот я в нее пошла. У меня в семье у нас 5 детей было, только я и мой братишка Уктан второй. Он вот такие светлые. Остальные, как
мамину породу пошли. А у мамы моей папа был башкир, такой смуглый, от арабов они произошли, от курдов. Ага. Это я историю точно знаю. Дедушка наш из Ферганы переехал в Архар, потому что старший сын его там жил. И вот Бобиман, Бобома Бобош, Бобикалон Мегем, да? Вот. Дедушка, он был чистокровный узбек, а жена, значит, его моя бабушка была таджичка сарафшанская. И вот когда они приехали, ну, и бабушка там умерла, и потом дедушка приехал к старшему сыну. Вот когда Ферганский канал строили, и Таджикистан получил 4 или 3 трактора из Узбекистана. И мой папа перегоняли своим ходом эти трактора по Изабадский район. Это было, по-моему, в 24-м или каком году. Впервые трактор. Вот об этом никто никогда ничего не говорит. Я даже в Файзабадский район ездила, спрашивала, там не сохранились никакие документы. Но у моего племянника есть фотография, как мой папа перегоняет трактора. Папа работал в советском районе в милиции. В Файзабадский район пригнали они вот один трактор в Файзабадский район. Вот это. Потом мама с папой там жили немножко. Потом они в советский, вот, Кызылмазар переехали. Это Кулябская область была. Я поэтому себя считаю Кулябской. У меня мама и папа, они были партийные. Они, ну, себя не считали никакой религии. Вот так вот. А шумо? Я себя считаю мусульманкой. Манда районе советы тавалючудан. Хаштуми Юли, Хазорунов садо сию хактум сол. И я в Кулябе, я поступила в медучилище в Кулябе. Унчахондам дуним сол, бади дахун схин. Тогда медучилище называлось акушерское отделение, я закончила. Да. В группе старостой была все 2,5 года. Вот. И это... Мне нравилось. Амакима Будакош, Полен, Дар районе, Пархор Зиндагони. Бехтарин. Там улица такая была, на Кирова, по-моему, называлась. Боно алока доред? Бо фарзандой Амакитон алока доред? Постоянно я вот Духазор Панзахун Сол растла потом все Абау Хохар Ман, Бат Хохарам Олия, Датушанба Мешина. Вот. Бад Хохарам Венера, это самый младший, она в Америке живет. Он Хозер Зиндастай, Бахринисо, Пайзинисо. Пайзинисо работает на хлопкочувствительном заводе, там в лаборатории кем-то. И еще Харинисо. Дарфархор, а? Они, да, они живые. А вот в 2015 году мы ездили, и еще есть 2 брата, Дугоник, Хасанов Хусейн. Да. И вот они живут совхоз, 3 совхоз, они там, Сухоп или как Сухроп называется, в районе Фархор. А мы то корные карда, шоли мы коридан. А мы, ну, как советская власть все это, и, по-моему, совхоз теперь нету там, они арбузы выращивают. Хасан Хусейн у них, Шарали был первый, умер. Вот недавно Сахоп умер и Назырали. Вот в 2015 году мы ездили, мы у него останавливались. Живут хорошо, достатки, евроремонтом занимаются, квартиры шикарные, у них дома. Вот в совхозе живут. Вообще, я считаю, что в Таджикистане стала намного жизнь лучше. Благодаря, конечно, я считаю, что это нашему президенту. Дай Бог ему здоровья, чтобы он жил 150 лет. Вот. Я к Солмандар, скорой помощь Кольмы Кардам. Сначала в приемном покое год работала, потом меня поставили
третья подстанция скорой помощи, сзади прокуратуры была, где цирк, напротив прокуратуры там, или что, суд был. Сзади там была станция скорой помощи номер 3, подстанция. Я там заведующей работала. Так. И потом вот уехала. Потом опять перед отъездом я уже в Ленский район поехала. И когда я пошла с учета сниматься, в пенсионном фонде мне сказали, страховой, как это называлось, там, пенсионный, да? Мне сказали, если вы уезжаете на постоянное место жительства, то вы пенсии автоматически не будете получать. И я не получала ни разу в Таджикистане пенсии. 40 лет я проработала. Я работала в разных роддомах, и во втором, и на советском, и в первом только не работала. Вот. И в третьем роддоме в родзале работала, на 102-м микрорайоне. Я работала акушеркой в родзале. Вот. У нас была врач, тогда Одинаева была. Я думала, она наша пархарская, у нас пархарские были Одинаевы, памирские таджики. Вот. شما وقتی با وطن آمدید سال 2015 شما به تاجیکستان آمدید بعد چند سالی دور از وطن وقتی که تاجیکستان آمدید شهر دوشنبه کلوب رفتید شما زادگاهتان را دیدید تأثیرات شما چگونه بود بعد چند سال شما پیش از رفتنتان به شویتسیا چه خیلی بود و بعد از اون که آمدید دیدید چگونه است تاجیکستان Ой-ой-ой, это несравнимо ни с чем. Таджикистан неузнаваемый. И вот Таджикистан в Одноклассниках тоже некоторые. Ой, зачем акации вырубили? Зачем вот кинотеатр Джамим, главпочту зачем убрали? Я сказала, эти акации уже отжили свой век. Парки, мол, почему вырубили акации? Я говорю, зато посадили магнолии деревья, вы поезжаете, вы, говорю, не узнаете Душанбе. Там, говорю, магнолии цветут, говорю. Я была, говорю, в 15 году, только посадили, может, 1 год прошел. Меня племянница водила вот в парк, рудаки, там фотографировали, мне очень много фотографий. Вот. И потом я писала в Одноклассниках, вы поезжайте, прежде чем что-то говорить о Таджикистане. Эти акации отжили свой век. Бывало, пойдешь в парк, и капает на тебя щера, вот эта клейковина, а уже деревья старые были. А сейчас поезжай. Они даже не верят, вы знаете, говорят, да уж куда там магнолия. Я говорю, ну вот видите, почему вы так негативно настроены? Значит, вы, наверное, не любили или не любите свою родину. Нельзя так говорить. Сначала надо увидеть своими глазами, а потом скажете. Город, конечно, очень процветает. А как мне понравилось, как молодежь одевается. Хамма талабахо бад мактаб бурда. Як мактабе что-то даю микрорайон оставь, а мунча Чикардан, праздник в честь Победы, Ногоми май. И Духазорбам закон свобод. Чхал талабахо хамма форма дора. Дар кучаям, дар берунам мебелем. Моги Навруз бачхел хаммашман. Как раз без якому мадам Дигардак. Друз Дигардак. Суп Навруз саршуз. Баз парк бурдан манаму томодам хохарам. Баз рафтим амунау парк Кардаги. Новый парк, который нас в Буске. Путовский рынок, где был там? Боги Парчам. Она мунча, хамма гудакова мика, и куртахой, и топи, и босой, и дона. Хамаш мегзарат, и Навруз мубарак, манам шам багуфтак, мегзарат, и хабдак, соответственно,
Навруз Мубарак. Халача Мубарак, Навруз Мубарак. Так хорошо, так приятно на душе. Прям люди ходят, гуляют, радуются. Опарин, пусть процветает моя Родина. Я считаю, и я здесь всем говорю, не надо, не уезжайте. Возвращайтесь домой, возвращайтесь. Дороже Родины нет ничего. И вот когда я в лагере для беженцев начала писать стихи, вот первое стихотворение, значит, «Тоска по родине», это было в апреле месяце. Меня туда привезли, я приехала в марте месяце в начале. Вот. И, 24 апреля вот, 95-го года я пошла гулять в окрестностях, и ни бумаги, ничего с собой не было. И вот иду и думаю, как хорошо люди живут, как спокойно, войны нет. Думаю, дай Бог, чтобы в моей стране вот так было. Я очень люблю таджикский народ наш. Они аккуратные, чистоплотные, трудолюбивые, очень дружные народ. Очень гостеприимные. Я Таджикистан, мой край родной, люблю тебя я всей душой. Лишь здесь, вдали от родины моей, я поняла, что нет тебя родней. В лесах гуляю стороны чужой, в душе всегда я родина с тобой. О, Швеция, прекрасная страна, но все ж милей мне родина моя. Здесь горы есть, но не такие, и скалы здесь покрыты мхом. На родине моей огромные скалы, покрыты вечным льдом, сияют бриллиантовых вершины. И это мой родной Таджикистан. Памир дано название им от Бога. Таджикистан, так это есть Памир, с восторгом отмечает не весь мир. Судьба коварная далеко занесла тебя, о, дочь Куляба, но я душой всегда в полете от Стокгольма до Мургаба. Вот это мое было первое стихотворение. Иро кай қироат кардед, кай мардум аз ин хабар шудан? Узнали, знаете, где-то в посольстве первое узнали, в таджикском. Я в 96-м году ездила к брату в город Чайковский, в Удмуртии брат мой жил, младший там. Я поехала в посольство, и там Каримов был, по-моему, Каримов, да, Александр, этим послом. И Абдукадыров был, между прочим, мой однофамилец. Он был, по-моему, как это называется, консул, да? И потом он мне подарил книжечку Омара Хайяма и написал «Мухаббат Халматовне от любящего ее таджикского народа, на память от таджикского народа». Ну, в общем, я говорю, я там вот стихотворение начала писать, прочтите. И вот я им прочитала. Они, оказывается, послали в Душанбе. И в Душанбе, вот откуда скорая помощь узнали, меня стали называть «Тоска по родине». Оказывается, в вечернем в Душанбе напечатали это стихотворение мое. Когда в 2015 году поехала в Таджикистан, и меня на скорую помощь позвонила подруга моя Нурзигуль. Она долго там работала. Позапрошлом году она умерла. И вот когда на скорую помощь приехала, я на такси приехала. Таксист говорит: «Халачон, это вас встречает?» Все вышли, главврач, вот с такими гладиолусами. Где-то 3-4 стихотворения у меня есть. Ну вот одно про, это посвятила, которое шведки, но тоже про Таджикистан. Вот это, которая в ресепшене работала, женщина, которая мне бумаги давала, ручки писать. И потом ксерокопии делала мои стихотворения. Она мне почту, если у меня приходила почта, кого-нибудь посылала, говорила: «Позовите Мухаббат», ей почта пришла. И поэтому я ее почитала как сестренку мою. Вот. И я ей посвятила стихотворение. Почитать вам? Хони. Вот.
О, Маргарет, подруга, без тебя и солнце мне не светит ярко, когда не вижу я тебя. Улыбку нежную твою издалека я замечаю, и среди всех я узнаю подругу верную мою. Ты поднималась в гору на мопеде, сойдя с мопеда, Хей сказала мне, улыбка ясная сияла, а я сказала, добра. Была ты в белом капюшоне, как чайка белая летела средь гор в начале мая. От звука дней моих печальных ты помогала мне мечтать, когда в слезах к тебе являлась, и силу женскую внушали мне очи добрые твои. Меня с тобой судьба свела. Тебе ведь родиной была, страна, где я приют нашла. Ты родом из страны Европы, а родина моя — Таджикистан, где солнце зреет, светит жаркими лучами, и зреют там плоды, каких ты не видала, и щедро накрывает Дастархан при каждом слове ассалям. Когда пройдут года моей невзгоды, Навруз встречать на родину мою, хочу я взять тебя с собой, подруга, и показать тебе мой край родной. Да. و شعر نوی شما، شعر آخران شما درباره چی است؟ شعر آخران для детей. Афсана, да? Тут Афсана навесим برای کودکان. امی دفترچم نیافتم. گفتم حاضر چشم نمیبینم ولی میکنم شما بمیدیم. Вот это мое было первое стихотворение. بهترین. خیلی شعر شما خیلی مؤثر است واقعا. چخیلی که ما گفتیم بالاتر. Конечно, это все писала со слезами. بعد عنوان آدم دیپلمات و خودم نشان دادم. گفتی ой, холоден, навещать гирет. Пока говорит, у вас есть это озарение, даем навестам амулин рычаг. قرائت میکردید. Пусть придет Навруз. Был город наш красив и чист. Огни сияли до утра, но тучи черные наплыли и опустили города. Поля спаханы годами, остановились поезда и разлетелись кто куда. Сестра и брат и сыновья. Народ поднялся на борьбу, еще не зная, что с ним будет, за кем пойдет, чего забудет. Ведь с детства знали мы неправду, что отправляли поезда с дарами солнца и труда совсем в иные города. Народ прозрел, хотя и поздно, расправил плечи и взглянул глазами юными на мир. Начать пора нам строить мир, а сыновья пусть пашут мирные поля, и пусть исчезнут навсегда кровавые черные слова Косос, Душман и Джануза. Пусть льются песни соловья, домой вернутся все друзья. Встречать их выйдет наш народ, того, кто ищет путь вперед. Я когда однажды сама знаю, что немножко высокопарные слова у меня, но я так воспитана. У меня родители были коммунистами. Я воспитана в сталинское время. Понимаете? Поэтому у меня такие слова. Но вот этот афганец, он Нурбайс, он говорит, откуда вы такие слова взяли? Косос, Душман и Джануза. Говорит, Бог парень. Я говорю, вот хушбахтона мо ин рӯзҳои талхро паси сар кардем. имрӯз дар тоҷикистон сулҳ-амонӣ қарор дорад ва худи шумо ҳам вақте ки баргаштед дидед ки тоҷикистон чӣ хел обод аст, чӣ хел пешравиҳо дорем мо, чӣ хел шаҳри мо, пойтахти мо хеле зебо шудааст. шумо нобаста аз оне ки чандин сол аллакай дар Стокгольм ҳастед, зиндагӣ мекунед, умуман зиндагӣ дар Шветсия аз Тоҷикистон чӣ фарқ дорад? Разница очень большая во всем. Я бы сказала, в общем, что народ здесь
неплохой. Ничего, мусульманара, хурмат микунат. Чем отличается жизнь в Швеции от жизни в Таджикистане? Ну, чем отличается? Здесь, конечно, как бы вам сказать, но все равно нет такой культуры, как в Таджикистане. У нас бывало, зайдешь в автобус, я еще молодая была, ребята сразу соскакивают. Шевет, холоден, шевет. Я иногда даже думаю, неужели я так старо выгляжу, что мне встают, место дают. Вот. А здесь такого нет. Чиньяту орзу дардил ме парварит. Ой, мои мечты вернуться туда и там умереть, чтобы меня там, по крайней мере, рядом с мамой. Ваши пожелания Таджикистану и жителям нашей страны? Ой, самое большое пожелание – это мира, спокойствия. Чтобы дети наши, внуки, правнуки не знали, что такое война, чтобы спокойно было в мире, чтобы не было войны никакой, ни гражданской, ни политической, никаких, ни религиозных войн, чтобы не было. Война – это плохо. Да. Самое главное, чтобы мой народ процветал и дальше. Ну, и дай Бог президенту нашему долгой жизни. Вот. И желаю дальнейшего процветания нашей республики, чтобы все, кто желает, кто любит Родину, чтобы имели возможность приезжать и возвращались домой. Потому что это очень трудно жить вдалеке от Родины. Здесь все совсем другое. Совсем другое. Да, это много слов, но все не скажешь сразу.